Привет всем искателям интересного и любителей очага. Есть такой интересный миф, что ветер раздувает костер. И это не миф, это правда. Но почему же тогда, если ветер раздувает костер, то он задувает спичку? Вот это интересный вопрос. И давайте в этом выпуске мы с вами в этом разберемся. Во-первых, горение дерева начинается с газификации. Кто знаком с физикой, то знает, о чем идет речь. Дело в том, что когда древесина нагревается до температуры, при которой начинается процесс термического разложения, при этом выделяются газы, которые затем воспламеняются. В то же время ветер может оказывать влияние на процесс газификации, поскольку он поможет повлиять на скорость перемещения газов от древесины к пламени. Если ветер дует на костер, то газы, выделяющиеся из древесины, будут быстрее перемещаться к пламени, что увеличит интенсивность горения. Также следует учитывать, что костер – это более масштабный и стабильный источник огня, чем одна спичка. Из-за этого при дуновении ветра на костер газы, выделяющиеся из древесины, будут более равномерно распределяться вокруг костра, и пламя будет лучше защищено от потока воздуха. В случае со спичкой, которая имеет небольшой размер и площадь горения, пламя может быть легко задуто сильным потоком воздуха, направленным на нее. Когда ветер дует на костер, он поддувает кислород к пламени, увеличивая его интенсивность и температуру. Это приводит к более быстрому сгоранию топлива и увеличению языков пламени и самого процесса деградации материалов древесины. С другой стороны, когда ветер дует на спичку, он может выдуть пламя, потому что пламя на спичке недостаточно сильное, чтобы устоять перед сильным потоком воздуха. В результате, когда ветер дует на спичку, пламя просто гаснет. Таким образом, в зависимости от силы и направления потока воздуха, он может либо помочь усилить пламя костра, либо погасить пламя на спичке. Вот такой интересный парадокс. Что для одного процесса или предмета хорошо, для другого процесса или предмета может быть плохо. Вот такие интересные законы физики и термодинамики. Если вы будете их учить, то вы будете их лучше понимать. Надеюсь, выпуск был интересным. До встречи в новом видео. Пока!